Приветствую, дорогие подписчики! Сегодня у нас будет небольшой обзорчик по клеммникам Вага. По вот этим клеммничкам. Для чего они нужны? Так, ну вот рассмотрим первый тип этих клеммников. То есть вот они, эти клеммнички. Также они бывают двухконтактные, трехконтактные, на 4 контакта, на 5 контактов и на 8 контактов. Вставляем провод, жмем до упора, и у нас в этом окошечке видно, что провод уперся, значит провод соединен правильно. Вытаскивается он. Нужно приложить небольшое усилие, и вращательным движением в обе стороны мы снимаем этот клеммник. Второй тип клеммников — это клеммники с рычажком, что облегчает присоединение провода к клеммнику. То есть открыли рычажок, вставили провод, все, провод соединен. Чтобы нам вытащить провод, необходимо открыть рычажок, и мы провод вытащили. Вот. Много, конечно, в YouTube видео про сторонников и противников этих клеммников, но на личном опыте я использую их только в осветительных сетях, так как там небольшие нагрузки. В принципе, они себя зарекомендовали с хорошей стороны. В розеточных сетях я их не использую. В розеточных сетях в основном, не в основном, а старая, надежная скрутка с последующей опайкой и изоляцией. Вот. Но в этих клеммниках мы используем только провода с моножилой. Вот. В этих проводочках, в этих клеммниках мы можем использовать как провода с моножилой, так и провода с многожилкой. Я их так называю. С многопроволочной жилой. Вот. Ну, сейчас у меня такого провода я не нашел. Ну, я думаю, всем все понятно. Вот. Вся информация по этим клеммникам у нас на упаковке. Вся необходимая информация на упаковке. То есть у нас количество в упаковке, это серия, также количество контактов и сечение провода, который можно использовать для данных клеммников. Используется только медь. Ну, с алюминием я не сталкивался, я ни разу не присоединял провода алюминиевые на эти клеммники. Но на упаковке написано, что использовать только купрум, то есть только медь и моножилу. В принципе, больше никакой информации у нас здесь нет. Здесь все на английском, на немецком, ну, в общем, на других языках. Да, вот здесь еще небольшая информация. Это у нас значок Европейского агентства сертификации. Вот, ну, вот основные параметры. Номинальное напряжение,
максимальное сечение провода, при котором используются данные клеммники, максимальный ток. Ну и в принципе этого достаточно. Нужно знать про эти клеммники. Ну и второй тип клеммников, тоже упаковка. Количество, серия, количество контактов, ну и номинальное сечение. То есть если в этих контактах мы можем максимально использовать 2,5 мм квадрат, то здесь мы можем использовать 4 мм квадрата. То есть максимальное сечение от 0,14 до 4 мм квадрата. Это многопроволочная жила. Моножила от 0,2 мм квадрат до 4 мм квадрат. Вот. Ну, третья строчка — это североамериканский стандарт электротехнический. Мы его не будем рассматривать. Вся информация вот на упаковке есть. Вся необходимая информация. Ну что ж, наш сегодняшний обзор подходит к концу. Ставьте лайки, не забудьте подписываться на мой канал. Всем пока!